Якутске в скором времени появится дом под куполом. Совместный проект группы компаний «Синет» и Северо-Восточного федерального университета появится в скором времени на территории Тора-Кангаласы. Дом является экспериментальным. Цель – изучить, можно ли в суровых условиях улучшить качество жизни жителей северных территорий, живя под куполом. Сейчас там находится наш корреспондент Ульяна Шагина. Ульяна, здравствуй. Расскажи, для чего и для кого строится такой дом? Добрый день, Кристина. Дом действительно является очень интересным. Точнее, дом-то сам обычный, построенный из обычного бруса. Ну а вот купол, который его обволакивает, как будто бы из какого-то фантастического фильма. Такой подарок для всех жителей Якутии сделала компания «Синет Групп». К 20-летию своего создания они запустили проект высокотехнологичного развития. Эксперимент с домом пройдет удачно, то в ближайшем будущем есть перспектива, что в Якутске еще и появится аквапарк, точно такой же, обтянутый с таким же куполом. Ну а я напомню, что в 2013 году норвежская семья с 4 детьми построила точно такой же дом с куполом на севере Норвегии. Построили его из металла и стекла. Ну а наш якутский дом тоже также из металла, но вместо стекла здесь обтянута пленка ПВХ. Норвежский дом. Напомню, что в Норвегии климат немного отличается от Якутии. Там, по крайней мере, нет вечной мерзлоты, но так как он находится рядом с морем, там очень холодные ветра и холодный климат. Ну а сами жители Норвегии этот дом называют дом под теплицей. На самом деле это так и есть. И напомню, что само строительство купола взяла на себя компания «Синет Групп». Ну а вот научной частью у нас будет заниматься Северо-Восточный федеральный университет. И рядом со мной декан автодорожного факультета Дмитрий Филиппов. Дмитрий Васильевич, здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, чем именно вы будете заниматься? Здравствуйте, Ульяна. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Значит, этот проект был создан благодаря соглашению, подписанному между Северо-Восточным федеральным университетом и группой компаний «Синет» в начале лета этого года. И, как вы видите, буквально за совершенно короткие сроки, за несколько месяцев, нам удалось возвести вот этот объект, и более того, вместе с куполом. Мы с вами находимся на территории испытательного полигона нашего университета, расположенного в Тор-Кангаласы. Здесь вот недалеко Капитоновка, Кангаласы находится. Ну и так получилось, что один из объектов под названием Технический центр испытательного полигона стал площадкой для проведения этого крупномасштабного эксперимента. Расскажите, пожалуйста, вот не будет ли такого, что тепло, которое исходит из этого дома, ведь дом находится под теплицей, да, получается, не даст ли тепло, которое исходит из этого дома, оттайку грунта? Безусловно, даст, мы это ожидаем. Телезрители видите, то здесь стоит, из земли торчит такая трубка интересная. Вот таких трубок у нас здесь имеется 7 штук. Это специальные скважины, которые мы пробурили для изучения вечной мерзлоты. В них погружены термодатчики. 4 находятся вне купола, 3 прямо непосредственно в доме. И с помощью этих приборов мы будем изучать поведение, грунтов, льдов. И, наверное, получим весьма интересную, любопытную картинку с профилем оттаивания, с чашей оттаивания. Нашлись ли уже добровольцы и в чем заключается их задача? Чем они будут заниматься, люди, которые будут жить в этом доме? Ну, отмечу, что поиском добровольцев занимаемся не мы, а этим занимается Синет Групп. Насколько нам известно, такая семья уже добровольцев найдена. Был большой конкурс, достаточно серьезный, и было рассмотрено много кандидатур. Семья, насколько нам известно, семья уже готова, и в ближайший месяц мы, наверное, ее уже заселим. И они у нас, по нашему замыслу проживут до начала лета следующего года, то есть практически 1 календарный год. Эта семья должна будет вести онлайн-дневник, и обязательным условием является согласие семьи на проведение
исследовательских экспериментов. То есть наши университетские специалисты будут приезжать, снимать показания температурных и метеодатчиков, а специалисты Института психологии и мединститута будут приезжать и проводить экспресс-медицинский осмотр и анкетирование по изучению их состояния. Спасибо большое. Но я отмечу, что если эксперимент пройдет удачно, то это даст удивительную возможность для развития северных таких вот городов не только в России, но и в мире. У меня все, Кристина. Ульяна, спасибо. Я напомню, на прямой связи со студией была моя коллега Ульяна Шагина.